точно как кролик. Еще подвесить. Мур, позируешь, да? Мурочка. А тут хвостом там туда-сюда. Дуся, и ты, пупонька, давай и ты тоже. У них есть вот биологическое время, когда они должны отдыхать. Что хочешь, что делай, должен. А когда они за мухами, знаете, иногда вот на улице, они вдруг начинают прыгать, не видно этих мушек, они подпрыгивают, непонятно почему, особенно вечером. Оказывается, так там мошки летают, нам-то не видно.